Ну, сегодня, видите, у нас хоть сегодня прохладно. Вообще было очень-очень жарко в зале. Зал не очень большой и, как вам сказать, ну, тяжеловато чуть-чуть. Очень тяжело немножко, эмоционально тяжело. Вот. Но мы стараемся, работаем. Ну, в таком зале, как раз, когда жарко, это, наверное, чуть похоже на то, что будет Нет, делать. у нас тут просто мухи дохнут даже. У нас вообще нет воздуха и... Вот сегодня уже хотя бы прохладно. Было 36, было очень жарко. Реально очень жарко. Потому что почти не работают кондиционеры, но такое. Вот. Ну ничего, стараемся, готовимся. Ведь Анечка прилично, в общем-то, готова. Самое главное, не сегодня, самое главное, там, что все получилось. Вот, на многим работаем, то есть мы немножко сейчас пропустили два старта, которые у нас и не планировались. То есть мы, как говорится, все прошли соревнования, а сейчас взялись за то, чтобы чуть-чуть подработать и поработать. Вот и я в целом довольна этой работой. Еще рано, смотрите, сегодня какое у нас 15-е, 15-е, 16-е. У нас еще э, две недели, три недели здесь, и потом еще там почти полторы недели. еще много времени. У нас, мы не можем сегодня быть идеально. Сегодня тот процесс, который идет, идет в процессе. Нам нужно сохранить детей, чтобы они не переели гимнастики и еще хотели выступить. Понимаете? выходные даете? Да. Сколько, если не секрет? Воскресенье. Воскресенье, да? Обычно говорят можно на седьмой день уже, вот, 7 -10. Вот У нас как бы немножко другая адаптация, именно связана с тем, что э, предметы руки очень потеют. Плюс там вообще сильная влажность. Ленты мокрые. К этому надо просто привыкнуть. Поэтому мы едем за 10 дней, для того, чтобы с этим справиться. Вот. И... Так как говорили там будет холодно зима я смотрю там будет плюс 36 и у них зимы нет не зимы не лето поэтому будет очень жарко и поверьте будет очень климатически очень тяжело вот. и никакой кондиционер ничего не помогает потому что вот то вот, все равно слажностью гонит вот и все вот я мы были в декабре в декабре в прошлом году Поверьте, ощущения совсем из легких. Вот ты держишь мяч, а ты его не чувствуешь. Потому что между ладонью и этим есть вода. Понимаете, это ощущение, которое надо. Правильное питание, правильно немножко подготовка и попытаться просто с этим справиться. Она, наверное, одна из самых трудолюбивых гимнасток последних лет. И эта девочка очень многое доказала своим трудом, Аня. И реально она ну, с каждым годом становится лучше. Вот. И у нее в этот, в этот сезон очень хорошая программа, очень яркая, эмоциональная. И я надеюсь на то, что она выдержит. Ну вот опыт Лондонской Олимпиады был? Да? Как вам сказать, она тогда только первые шаги делала в Лондоне. Вот. Я считаю, что в целом опыт четырех лет большой. И это очень сильно поможет. Вот. Даже, даже по сравнению с тем, что было в Киеве в 2013 году, чемпионат мира, реально сейчас небо и земля, то есть в лучшую сторону. Поэтому важно, насколько гимнастка каждый год совершенствуется идет лучше, лучше, лучше. Это все.